как мы делали, да? Папка, пробег. Еще пробег сюда. Как можно спокойнее. И потом подбираться, и забираться. Здесь э, фигурант лучше не трогать. вообще. Да хорошо, да. Оп, Опа, да. Хорошо. да, хорошо. Оп, я. Опа. Хорошо, Мота. Да. я. Хорошо. Да, умница. Хорошо. Оп. Ай. Ай. Хорошо, да? молодец. Вот он. Молодец. Вот он. Вот умница. Хорошо. хорошо. Да, Хорошо. Да. Молодец. Вот он. Без борьбы. Чисто. Ага. Да, на Забираем. Ай, Мотя, молодец. Да. Хорошо. Хорошо. Да. да. Умница. Да. да. Хорошо. Да, молодец. Да. Да. Да, да. да. да, да Когда она не сдает лая, да, во время работы. Да. А то... Я дам тебе <свеч> Послушай, они. Нет, она лаяла, не переставай. Некоторое время надо так сделать, да, чтобы она успокаивалась. Чтобы знала, что атака и быстрая победа, да, что никто не борется ничего. Вот если даже Леша вот, работает с ней, она пробегая мимо, никакой борьбы. Молодец, пробежала. Чуть по рукам. Прогладилась. Хорошо. Все, пошла дальше. А только начинает нервничать, остановились. Дай. Когда собака начинает осмысливать, что сразу забираю. Хорошо держу, спокойно. Вот так. Молодец. Умница. Да. Еще, еще, еще дальше. С ней вообще было бы хорошо пробежаться по какой-нибудь прямой. И потом обратно. Вот умница. Хорошо. Вот так, вот хорошо, молодец. Играем. Я дома. Я дома. Чуть подальше, пожалуйста. Да Хорошо Она ходит, она ожидает, что будет борьба Хорошо Умница, Матя Хорошо, да, да. Еще идем, еще Мне плохо Выпинула? Мне не хорошо А, держать? Вам не хорошо? Рядом Матя, хорошо, а нет Сколько килограмм надо сбросить? Много. Побежим далеко. Ага. Будем уводить, все. Не надо ей много, Чтобы ага. Она... поняла только. Ой. А, Оп. Вот так. Идем. И чуть под углом подавать. А она хватает есть? за крайний угол правый. Чтобы она больше посередине. Да, чуть-чуть угол держать. Да, что Потому что, что я было... пробовал этот угол, тогда она все равно здесь пытается взять. А так она лучше берет больше посередине. И это знаешь от чего? Я могу сказать сразу. Опять, э...